Денис Новиков, караоке. Обступает меня тишина, предприятие смерти дочерняя, мысль моя тишиной внушена, прорывается в небо вечернее, в небе отзвука ищет она и находит, и пишет губерния караоке, и лондонский паб мне вечернее небо навеяло, где за стойкой услужливый краб виски с пивом мешает, как велено. Мистер Кокни кричит, что озяб. В зеркалах отражается дерево. Миссис Кокни, сжимаясь чуть-чуть, к микрофону выходит на подиум, подставляя колени и грудь популярным, как виски, мелодиям. Норовит наготове сверкнуть в подражании дивам юродивым и поет, как умеет, поет. Никому ни жена, ни метафора жара шороху жизни дает. Безнадежно от такта отстав она, или эта мелодия врет, мстит за рано погибшего автора. Ты развей мое горе, развей, успокой Аполлона Есенина. Так далеко не ходит Сабвей, это к северу, если от севера это можно представить живей. Спиртом спирт, запивая рассеянно, это западных веяний чад. Год отмены катушек кассетами. Это пение наших девчат, ПТУшниц, заставы и сетуни. Так my love и goodbye горячат, что гасить, и не думает свет они. Это все караоке одни, очи карие. Вечером кария, утром серость, черным на дне. Это сердце мое, пролетарии микрофонов зажмут в тишине, беспардонны в любом полушарии. Залечи мою боль, залечи ровно в полночь и той же отравою. Это белой горячки грачи прилетели за русской славою, многим в левую вложат ключи, а Модесту Саврасову в правую отступает ни с чем тишина. Пап закрылся, кимарит губерния, и становится в небе слышна песня чистая и колыбельная. Нам сулит воскресенье она, и теперь уже без погребения. Навсегда костенеющий лес, протянувшийся вдаль, уходя на заслуженный отдых, реалии скопом получают отличие. Хочешь о прошлом, изволь, только дай обещание больше не бредить потопом, не ушедшей водой, приводя в доказательство соль на губах или нежные камни со дна, подбирая в снегу, пополняя коллекцию знаков векового присутствия, скажешь, конечно, волна, и плечами пожмешь, дескать, климат везде одинаков, и у нас на Таганке смывает предметы она. Это был не предмет, автобусный долгий маршрут, по две кассы в машине, счастливых билетов навалом, магазин, костенеющий лес, высыхающий пруд, и на всех остановках вино одноклассники пьют и сырком заедают, с пеленок довольствуясь малым. Это связь моя с жизнью, так странно окрепшая. Тут Россия. Эпиграф. Плат узорный добровей. Александр Блок. Ты белые руки сложила крестом, лицо добровей под зеленым хрустом. Ни плата тебе, ни косынки, бейсбольная кепка в посылке. Износится кепка, пришлют по ранжу за так,
по-соседски. И что я скажу, как сын, устыдившийся срама? Ну, вот и приехали, мама. Мы ехали шагом, мы мчались в боях, мы ровно полмира держали в зубах. Мы выше чернил и бумаги писали свое на рейхстаге. Свое – это грех, нищета, кабала. Но чем ты была и зачем ты была? Яснее, часть мира шестая. Вот эти скрижали, листая. Последний рассудок первач помрачал. Ругали, таскали тебя по врачам, но ты выгрызала торпеду и снова пила за победу. Дозволь же и мне опрокинуть до дна. Теперь не шестая, а просто одна, а значит, без громкого тоста, без иста, без веста, без оста. Присядем на камень, пугая ворон, ворон за ворон не считая. Урон державным своим эпатажем уже занесем и завяжем. Подумаем лучше о наших делах. Налево Маммона, направо Аллах. Нас кличут почившими в бозе, и девки хохочут в обозе. Поедешь налево, умрешь от огня. Поедешь направо, утопишь коня. Туман расстилается прямо. Поехали по небу, мама.